Всем привет! Сегодня 9 сентября, как и обещал, продолжение видео с посылкой. Это бигимник, это электромассажер для накачки пресса, бицепсов там и так далее. То есть, ну туда сможешь прилепить? Туда того их накачать. И в итоге, смотрите, я, в общем, опять повторюсь уже в который раз, что есть некоторые проблемы шеи, я занимался дополнительно, то есть помимо там массажа я занимался, дополнительно отжимался, дополнительно качал пресс. Месяца два я это делал, но потом были какие-то обстоятельства, я перестал ежедневно это делать, и когда оно сошло на нет, я перестал вообще заниматься спортом. Пробовал бегать, два раза побегал. В общем, периодически отжимаюсь, но это уже не имеет такой систематизации. и... Я перестал это делать, потому что ну, каждый день я приходил вечером после работы перед ужином. Я поджимался, дошел до сотни. По специальной программе нашел программу до сотни, там, по-моему, за 2 недели или за 10 дней я дошел до 100 отжиманий. Действительно, это правда вот, потом качал пресс, никаких изменений физических за два месяца со мной ни малейших не произошло, поэтому я как бы, наверное, и перестал этим заниматься, шеи легче не становилось, наоборот, из-за того, ну, из-за нагрузок она начинала болеть еще сильнее, сейчас я делаю просто упражнения, разминаю ее и ежедневно там по несколько раз делаю упражнения, которые мне действительно помогают, но когда я занимался, отжимался, качал пресс, я лазил в интернете, смотрел, какие упражнения мне нужно делать, какие ну, как вообще, программы для пресса, для отжимания и так далее, и постоянно натыкался на рекламу этого бэкгивника, что он стоит, по-моему, вот сайт чисто на, на один бэкгивник покупаешь и все, друг, через неделю ты будешь выглядеть как Шварценеггер и вообще как будто ты сравнение только отжимаешься и прескачаешь. Вот, вот так сулит реклама, там люди худеют, все. Э, стоит это, я посмотрел, картинка один в один, я по картинке просто искал название, то есть взял картинку с сайта, на, нашел название, как он называется, э, зашел в Алиэкспресс и купил себе, он стоит 2 с чем-то, 2 доллара с чем-то, ссылка в описании, э, фишка в чем? Я просто взял, мне, ну, я не нашел в интернете вообще как бы правды, действенно или нет, ну, чтобы какой-нибудь блогер описал, да, там, свои ощущения, пользование, это, может, может, как бы они просто не дошли, может, люди умирают после использования этого. Ну, не знаю, в общем, я не нашел. Я взял, сейчас мы распакуем его, проверим, работает или нет. И я в течение месяца, с сегодняшнего дня, то есть, ну, сегодняшнего, давайте с завтрашнего дня, сегодня вечером я начну, вот, ну, будем считать с завтрашнего дня, с 10 сентября я ежедневно буду фотографировать себя с метром. Талию ну, давайте я встану, покажу, потому что у меня есть небольшой животик вот он небольшой но прокладочка здесь такая жировая у меня есть вот может хотя бы ее разобрать. Ну в общем я буду фотографироваться ежедневно и потом выложу через месяц ровно через месяц через 30 дней пусть это будет выложу видео как это было какие результаты вообще были ли результаты Параллельно с этим я не буду заниматься, не качать пресс, ничего, я буду жить как обычно, есть как обычно, то есть не соблюдать никаких не ни специальных диет, ничего, как обещают нам сайту, что должно помочь. Посмотрим вообще, то есть ну ли я жив. Но в любом случае такой эксперимент, решил пройти. И естественно я понимаю, что этим ничего не заменить и э, просто для интереса людям, что какой будет результат. Потом, после эксперимента, я опять, ну, Наберусь там сила, мужество и так далее, начну опять отжиматься, начну делать пресс, потому что э, считаю, что э, в здоровом теле здоровый дух. То есть, ну, как минимум, я не скажу, что я там э, вообще умираю, но уже возраст тот, что уже пора заниматься здоровьем своим, а, то есть не так, как 20 лет можно было убивать себя и все равно был... Э, и невредимым но в любом случае после эксперимента я займусь и мы можем допустим провести потом еще эксперимент о том что допустим ежедневно отжиматься там да, по определенному количеству раз какие будут изменения то есть мы ну, могу такой эксперимент провести если конечно это нужно ну, если, наверное, сила у меня берется на это. Но ну, в любом случае, ставьте лайки, подписывайтесь, кому интересно, кому этот интересный эксперимент. Можете писать, какие эксперименты вы хотели еще увидеть, с какими инструментами там или еще что-нибудь. Сейчас я торможу на паузу, мы смотрим, что внутри, работает оно или нет. И с завтрашнего дня я начинаю это делать. Напоминаю, стоимость на, у нас на сайтах украинские, которая доставка украинская, 500-600 гривен где-то было. Я если найду эту ссылку, где я видел, вложу где-нибудь картинку. Я купил за около 3 долларов. Стоит это есть там не по 5 долларов, но не больше 5 долларов. Это там погибник стоит. То есть это ну, 100 гривен против 500 гривен. То есть ну, нормальный подъем. Все, тормозим и смотрим дальше, что будет кстати, забыл сказать, пришел Mi Band для, в общем, начали доходить подарки жены, телефон еще не пришел, Mi Band пришел, это просто второй, второй я не брал, то есть это версия 2 первого Mi Band, второй я не брал, сейчас он на зарядочке стоит, в общем, я его отдам жене, придет мой второй уже с телефоном, с моим, с Xiaomi Redmi 3S я заказал себе и такой же Mi Band, вот придет я его поношу месяц и расскажу вам впечатления свои что как видите вот я часов не ношу не ношу из-за того что у меня не имеют руки из-за проблем шеи вот, ну, поношу этот напульсник, посмотрим его, в общем, ну, давно я хотел его не покупал второй, вторую версию так как я посмотрел обзор и вторую версия, э, то есть сомнительно отзывались о функции часов и функции экрана, который показывает всего два значения, то есть и цена в 20 долларов разницы э, то есть, ну, не целесообразно поэтому я э, выбрал первую остальные функции, насколько я так я понял, что они одинаковые, что во второй версии, что первая. Итак, продолжаем с обыгимником, вот посылочка такая, в таком пакетике упакована. Сейчас я возьму ножик и мы посмотрим, что у нас здесь пакетик. Вот так мы лучше разорвем. И... Оп! Вот опознавательных знаков вообще какой-то крем, я так понимаю это смазочка для того, чтобы лепить на пузика свое дальше ремешки, ремешочки довольно неплохо все сделано, есть как бы торчащие небольшие ниточки, вот. есть липучки сделаны, видите на разном расстоянии, давайте вот так сделаем разным расстоянии липучки для того чтобы талии какой у кого талии чтобы можно было зацепить вот вот покороче липучечка тоже 4 вот. идут две батареечки обычные как в компьютерах да ну ладно. 2032 на ладно. сер 2032 две батарейки обычные вот вот инструкцион инструкцион у нас на английском даже есть тут схемы куда лепить в общем ну, для любителей читать инструкции в общем она есть я не из этих людей вот, вот так вот это выглядит из внутренней стороны эта сторона лепится на тело вот так выглядит со второй стороны смотрим у нас здесь две батареечки Давайте мы их сразу прилепим. И так, так, так. Я думаю, вот так вот подставлять нужно. Вот так, вот так. Тут ничего нету, прижим только. Что-то. Что-то она не хочет. Не хочет закрываться. Не хочет, не хочет. А, вот оно тут немножко. Вот так и вот так. И почему ты не хочешь закрываться? Уж одна батарейка. Давайте одну вставлю. Да, одна то есть две батарейки одна запасная получается ну отлично два с чем-то бакса от одной батарейки то есть две не пихать и можете сломать я видите пытался две запихнуть сломать мод убирается то есть ну, давайте налепим как-нибудь себе на руку будем лепить без крема сейчас давайте видно нет хоп так сделаем так выключим ладно наша цель бахнуть себя током так мод зелененький low он хай добавляем да действительно начал щипать Ой, о, а щипается больно. Смотрите как. Давайте подождем. Дергает, то есть программа какая-то дергает не кисло. В общем дома, когда уже разберусь, прилеплю эту все себе на пузика, сделаю пару фоток, может сделаю коротенькое видео, как это все происходит и сделаю хронологию на ежедневную хронологию да щипать не кисло щипает дергает руку хорошо но наверное надо я его выключу пока то вообще прибью себя в общем наверное смазочка нужна но будет щипать не так сильно вот а пока все упаковываем в общем дома разберемся блин хорошо шмякнуло следите за моими выпусками через месяц сделаем уже обзор, что произошло за месяц. Пока я выкладываю видео, в комментариях можете описывать, что бы вы хотели увидеть, как, может какой-то элемент добавить в эксперимент. Плюсы ставьте, ставьте лайки, делитесь с друзьями. Чем больше будет народу, тем лучше. Все, всем спасибо большое. До встречи.